Приветствую всех любителей Таро на канале Вальпургиева Ночь. С вами Яна Че. И сегодня у нас обзор замечательной, прекрасной, волшебной колоды Таро у камина. Эту колоду создали девочки, да, совместно, Мария Амосовская, Елена Кузнецова и Татьяна Балчин. И отрисовал эту волшебную колоду потрясающий просто художник Александр Бровер. Вы знаете, получив этот инструмент, да, взяв ее в руки, вот на самом деле чувствуется, сколько сюда вложено. Вот вложено сил, умений, времени, творчества, да, и прочего-прочего. Ну и, в принципе, то, что эта колода сделана, ну, действительно, с какой-то вот ноткой теплоты, это совершенно очевидно. И мне кажется, не зря вот она называется именно Таро у камина, потому что вот как нельзя лучше это название подходит данной колоде. Значит, коробочка здесь обычная, такие коробочки называются рукав. Давайте с коробочкой не будем долго затягивать, да. Что касается МБК, да, книжечки беленькой. Здесь есть QR-код, по которому можно пройти, и там будет всякая дополнительная информация и прочее. Значит, здесь есть небольшое введение, и также есть описание арканов. Ну, я бы не сказала, что оно какое-то сильно краткое или, наоборот, супер расширенное, но в любом случае здесь информации, по крайней мере, вот по старшим арканам дано гораздо больше, чем в обычной вот стандартной МБК, к которой мы привыкли. Ну, вот как, допустим, Лос Корабело делают МБКшечки, да, вот. То есть здесь есть название карты, вот, например, шут, описание, астрологическое соответствие, время года, возраст и значение приведено в минусе. Ну, здесь написано в перевернутом, да, виде, то есть перевернутое значение, но вот так как я не работаю с перевернутыми картами, для меня это просто теневое значение аркана. То есть как карта проигрывается в минусе, в зависимости от поставленного вопроса. И вот, значит, таким образом здесь расписаны старшие арканы, вот, где-то побольше, где-то поменьше. И младшим арканам здесь уделено немножко меньше, конечно же, внимания, но, собственно, как и везде. То есть вот они, кубки, пожалуйста, туз, двойка, тройка и так далее. Но опять-таки дано не просто значение карты, но также и минусовое. И на младших арканах тоже. Вот, поэтому здесь тоже девочки постарались, конечно же, постарались, да, приложили усилия и поделились своими знаниями. Далее, что еще полезного мы можем подчеркнуть из данной МБК? Здесь есть серия авторских раскладов. Вот, например, расклад от Татьяны Балчин. Называется «Что делать?», описание расклада и, соответственно, схема. Расклад «Тюльпан» от Марии Амосовской. Еще два расклада от Татьяны Балчин. «Не могу забыть мое обучение». И авторский расклад от Елены Кузнецовой, который называется «Магический потенциал». То есть тоже здесь вот описание и непосредственно схема. То есть кто хочет, сможет воспользоваться данными раскладами, которые девочки любезно предоставили, скажем так, на всеобщее обозрение. Ну и перейдем непосредственно к колоде. Что касается вырубки, она безупречна, идеально ровный, гладкий, прям вот хороший такой срез, без косяков, без всяких шероховатостей и прочего. То есть карты ровные, они не выгнуты дугой. Ну, в общем, все здесь хорошо. Какие особенности, да, у этой колоды, вот прям сразу могу назвать, да, не просматривая еще галерею, не акцентируя внимание на каких-то элементах изображения. Да. Здесь рамки, то есть колода рамочная. И здесь рамка идет и с одной стороны, и с другой. То есть вот, пожалуйста, рубашка. На рубашке мы видим рамку. Здесь она меньше, чем на лицевой стороне, потому что здесь как бы вот даже двойная идет рамка. То есть рамка в рамке, да, можно это так назвать. Кому это принципиально, можете как бы, да, сделать себе такую заметочку, вот, что колода рамочная. Дальше, значит, сейчас я чуть-чуть попробую приблизить камеру. Да, давайте вот так вот, чтобы мы уже перешли к основному, да, к просмотру галереи и к акцентам на изображении. Значит, подписи у нас идут вот здесь вот внизу. Их почему-то не фокусирует камера. Вот. Их достаточно хорошо видно. Да что ж такое-то, только я порадовалась, что камера... Давайте вот так еще приближу. Просто. Ну вот так пусть будет. Вот, значит, надписи находятся внизу, их достаточно хорошо видно. Они, как сказать, и не бьют в глаза, но в то же время они
достаточно видны. Это же касается и числового значения карты. Что еще могу сказать? По качеству, да, прекрасное качество колоды. В общем, здесь мне придраться совершенно не к чему. Ну что ж, давайте начнем. Итак, старший аркан Шут. Здесь мы видим железнодорожные пути, здесь мы видим девушку, которая засмотрелась куда-то в сторону, она находится в движении, то есть такая поза, то есть она не просто стоит, да, она находится в движении. Вот казалось бы, вот видите, у нее одна нога стоит ровно, а вторая вот, судя по складкам платья, она вот так вот отведена. То есть нога сейчас еще чуть и сделает шаг. Вот. И девушка не смотрит себе под ноги. Здесь у нее собачка, которая лает и предупреждает ее о том, что не стоит делать этот шаг, иначе можно угодить на рельсы и вообще да, немножко как бы покалечиться, мягко говоря. Вот такой вот шут. Все изображения здесь, они вот в таком вот стиле, я даже не знаю, какой это у нас, 19 какой-нибудь век, да, там 20-й, 19-й, да. Все персонажи, ну вот знаете, как сказать, все, вот большинство персонажей, они такие, вот кое-где, как мне показалось, да, проглядывается такая нотка современная, вот, но это не на всех, конечно же, картах. Ну что ж, давайте дальше. Карта Маг, первый старший аркан, мужчина в таком костюме, в добротном. Он собирается проводить какой-то химический, наверное, опыт, скорее всего, вот над этой мышкой. И для этого у него есть все инструменты. Сзади горит огонь. Здесь мы видим скальпель, то есть это металл, да, символ металла. Вот некие жидкости, символизирующие, наверное, воду. Вот что у нас здесь отвечает за землю? Либо сама мышь, либо я чего-то, наверное, недоразглядела и недопоняла. Так, жрица. Потрясающе красивая карта жрицы. Здесь мы не видим привычных колонн, зато мы видим раму окна. И это окно, да, оно витражное. Все витражи вот такие вот красивые в цветах, в гранатах, в листьях. Здесь у нее головной убор в форме луны. Но в открытую створку окна мы видим все равно очертания луны, да, и понимаем, что это темное время суток. Также вот здесь на аркане у жрицы в ногах сидит котик. Черный котик. То есть это вот такое некое нововведение, я считаю, потому что у жрицы котика по классике нет. Но так как эта колода авторская, поэтому здесь хоть котики, хоть собачки, хоть птички, хоть крокодильчики, все имеет место быть. Тем более в таком шикарном художественном исполнении. То есть я готова принять все в этой колоде. Очень красивая. Потрясающая императрица, которая сидит, да, держит на руках зайку, и в другой руке у нее некий символ власти. То есть это некий такой вот жезл, который венчает, вот либо это драгоценный какой-то камень, либо это даже вообще модель земного шара. Вот понимаете, я вот так вот вижу. Вся утопает в цветах, в роскошных одеждах, в короне. Над ней тоже плоды и зеленые деревья, да, и вот облака, да, чуть-чуть развеялись, разошлись, и вот там мы видим очень-очень яркое солнышко. То есть достаточно такой позитивный аркан, мы можем сделать такой вывод, да, что это достаточно позитивный аркан, вот, несмотря ни на что. Но все равно стоит помнить, что в зависимости от контекста вопроса тот или иной аркан может проигрываться как в плюсе, так и в минусе. На чем еще я хотела сделать акцент? Сейчас не конкретно про императрицу, а именно про персонаж, то есть вот про лицо женщины. Очень хорошо виден спектр эмоций. И это было видно и на предыдущих картах, которые мы с вами уже смотрели. И, соответственно, на этой карте. И я больше чем уверена, что это все будет продолжаться и на последующих арканах, то есть на персонажах. На их лицах мы будем видеть эмоции. Потому что в предыдущем обзоре на Таро «Гримуар темной силы» от этого же художника я как раз делала на этом акцент и говорила о том, что одной из особенностей исполнения своих работ, да, у этого художника является вот такое вот прям классное прорисовывание эмоционального спектра, да. Ну вот это мне так показалось. Это не то, что где-то там я прочитала, и где-то это было написано. Нет, это вот мое такое наблюдение. То есть я вот сейчас держу вторую колоду с работами этого художника, и вот у меня возникло такое ощущение, что это его фишка, скажем так. Он рисует эмоцию. То есть картинка под его кистью, она просто оживает. Вот такой вот шикарный император, молодой мужчина. Знаете, так он немножко как губы скосил, поджал, рот скосил так в одну сторону, вроде как с ухмылочкой, а вроде как и очень жестко, да, жесткий очень взгляд он смотрит. Он сидит на
кресле каком-то, то ли это кресло, то ли это трон. Рядом с ним собака. Собака, скорее всего, достаточно тоже агрессивная по отношению к другим, потому что у нее шипы на ошейнике. Здесь мы видим голову барана, то есть символ овна, меч. Здесь у него на пиджаке, да, тоже вот весь символизм, который должен быть у императора. Также жезл, тоже вот знаете, да, что это анг, это крест жизни, да. Вот. В общем, все здесь соблюдено в достаточной мере, я вот еще хочу сказать. То есть на каждой карте, да, какие-то символы из классики, они взяты. Если чего-то здесь, да, любители прям полностью классической колоды, да, захотят здесь найти абсолютную символику из классики, но нет, конечно, вы этого не найдете. Еще раз повторяю, это авторская колода и авторское видение. Но мне очень импонирует, как здесь представлены арканы и как они отображают, наверное, видение самих девочек, да, авторов, и насколько они импонируют мне. То есть меня вот это тоже зацепило. Иерофант, он же учитель. Ну, мне кажется, здесь комментарии излишни. Здесь прям вот одна из основных сутей, да, аркана Иерофант – это вот передача знаний. Ну, что, собственно, мы здесь и видим. Карта «Влюбленные». Молодые люди делят девушку, да, буквально, вот в буквальном смысле. Здесь он ее держит за руку, здесь он ее вот держит за это вот, за какую-то ленточку, уж не знаю, откуда она там у нее тянется, но тем не менее, здесь вот прям ситуация выбора. Так, колесница. Колесница, 3 коня, да, запряженные, возничий, и он здесь не один, здесь сидит девушка. В повозке сидит девушка. То есть мало того, что он управляет вот этой повозкой, да, то есть он несет ответственность за свои действия, также он еще и ответственен за ее жизнь. То есть человек, который не боится брать на себя ответственность. Луна, зодиакальное созвездие рака, ну и, собственно, время суток видим темное. Море, которое находится справа от колесницы и от возничего, оно находится, знаете, в таком не совсем спокойном состоянии. То есть как бы все спокойно, да, волн особых нету, но вот как мне кажется, чуть-чуть ветерочек дунет и может пойти волна. То есть здесь такое все. Карта «Сила» на 8 позиции. Очень интересно представлена сила. Здесь девушка с тигром, да, она не боится этого тигра, но тем не менее тигр открыл пасть, да, то есть он так достаточно агрессивно настроен, и в отражении в зеркале, либо на картине, это, скорее всего, картина, да, мы видим похожую очень девушку, которая уже добилась своего, укротила льва, то есть лев покорился этой девушке. И либо эта картина вот кумира вот этой девушки, да, то есть изображение на картине, да, это кумир вот этой девушки, либо это ее родственница, может быть, династия, да, какая-то, укротителей диких животных, но, тем не менее, мы видим, что эта девушка, она уже делает успехи, и она старается, да, дотянуться вот до этого уровня, дойти до этого уровня. Отшельник. Отшельник здесь не совсем стандартный, скажем так. То есть мы видим его со спины, у него здесь ключи, он уходит, мы не видим его лица, но мы понимаем, что он куда-то направился, и направился он... простите за тавтологию, целенаправленно, да, то есть он куда-то держит путь, он знает, куда он идет, он подсвечивает себе дорогу фонарем, освещает себе путь и прям вот твердой походкой такой направляется к своей цели. Колесо фортуны. Здесь мы видим девушку, которая является олицетворением богини Фортуны, у нее завязаны глаза, в руках у нее 2 стаканчика, из которых вылетают кости. Вот смотрите, игральные кости. Она стоит в середине рулетки, да, то есть вокруг нее рулетка, на которой разложены старшие арканы из этой же колоды. То есть вот изображения здесь такие. Здесь рассыпаны золотые монеты, лежит трость, либо это зонт, и черные очки. То есть здесь... Ситуация такова, что вот буквально последнюю рубаху человек готов отдать, если он там игрок, да, если он настолько азартен. Правосудие на 11 позиции. Здесь мы не видим привычную нам Фемиду, но зато видим судью, который выносит приговор. В руке у него молоток, он его уже занес, и он готов вынести свой вердикт. За его спиной мы видим барельеф с весами, и весы находятся в четкой такой позиции баланса.
Здесь немножко это будет карта проигрываться, наверное, чуть жестче, чем стандартная карта правосудия. Но также здесь будут и, опять же, все бумажные юридические вопросы, но никто этого не отменял. Карта «Отшельник» в этой колоде называется «Висельник», и мы видим человека, идущего по направлению к петле, которая висит, да, вот она зацеплена, петля, на дереве. Здесь летают птицы, то есть это говорит о все-таки о каком-то мыслительном процессе у него в голове, и человек идет, он нацелен совершить непоправимое, но как мы видим в отражении воды, ровной воды, это вот я прям замечаю, очень важно, в отражении ровной воды, то есть он смог совладать со своими эмоциями, он смог свои мысли собрать в кучу и принять все-таки верное решение. Он сделал то, что хотел, но не фатально. Видите? Он висит ногой, зацеплен за эту петлю. Вот. То есть он все-таки сделал то, что он задумал, но он сделал это по-другому, избежав таких проблем, которые бы в дальнейшем, ну, как бы, уже ничего бы он сделать не смог. Да? Ну, понятно, если бы он головой в петлю полез, естественно, что он там уже может сделать. Так, дальше едем. Старший аркан «Смерть». Мне очень нравится этот аркан. Здесь мы видим непосредственно саму смерть, облаченную в такое вот в одеяние с капюшоном. Мы не видим ни ног, ничего. Мы только видим в одной руке у смерти песочные часы, что говорит о том, что время пришло, и это неизбежно. В другой руке коса, и на лице, да, точнее на черепе сияет такая, как ухмылка, улыбка, ухмылка. Люди, которые были, наверное, когда-то живы, а теперь они в качестве духов, в качестве призраков, они бродят по погосту. То есть здесь вот кресты, могила, кресты, да, и люди тут вот, склонившие голову, понурив взгляд, они как бы подчинились полностью хозяйке и вот приняли таким образом свою судьбу. И здесь рядом с этими могилами, рядом с самой смертью, из лужи крови растет, и не просто растет, а цветет прекрасная роза. Карта «Умеренность». Здесь, посмотрите, даже ирисы, да, один из главных символов карты умеренности, желтые ирисы, даже здесь они прорисованы. Ангел, крылатый ангел, все очень достойно здесь, да. И он не переливает воду из одной чаши в другую, а он, вот видите, из чаши в большой котел выливает вот такую вот огненную такую жидкость. Карта «Дьявол». Здесь нету привычного изображения дьявола. Здесь мы видим, что человек находится на грани того, чтобы приступить к черту и поддаться своим каким-то низменным желаниям. Об этом нам говорят вот эти вот призрачные девушки, о которых, по всей видимости, этот мужчина грезит и мечтает. И он читает, вчитывается в договор, скорее всего, с самим дьяволом и раздумывает, как бы подписывать или не подписывать. Но сзади уже находится сам дьявол, который протягивает ему перо, смоченное уже, которое он окунул, да, в кровь. Видите, с него здесь вот даже капает кровь. И тем самым подначивая его побыстрее подписать бумагу. Тем самым не давая человеку возможности сосредоточиться и прочитать вот то самое, что написано под звездочкой, да, вот этот самый-самый-самый мелкий шрифт, самый последний абзац. То есть подначивает его такой. Ну, прикольно вот это вот видение, такое видение аркана, 15-го аркана, ну, я вот, допустим, нигде не встречала. Потрясающе, на мой взгляд, потрясающе. Карта «Башня». Здесь мы видим вот ситуация, точнее не ситуация, а иллюстрация похожа на ту, что мы видели на аркане «Висельник», то бишь повешенный. Но здесь разница в том, что мы видим как бы до и после, либо же наоборот, мы видим до и после. То есть что такое башня? Вот одно из ключевых значений этого аркана. Это вот снести все старое, разрушить, стереть с лица земли для того, чтобы построить новое. То есть
я вот здесь вижу именно этот аспект. Но каждый из вас, кто приобретет эту колоду, будет с ней работать, естественно, будет нарабатывать свои трактовки, будет выводить свои какие-то тоже еще дополнительные значения. Шикарная, прекрасная, очень красивая карта «Звезда». Вот на самом деле я даже не знаю, что про нее сказать. Настолько она потрясающе выглядит. Просто очень красиво, очень. Девушка тянется за звездой, и она практически ее уже взяла в руку. То есть здесь, смотрите, мы говорим про аркан звезду, да, то, что это какие-то далекие мечты, там, несбыточные мечты и так далее, и так далее. Либо они сбудутся, но не так быстро, как нам бы хотелось. Но здесь мы видим, что уже рядышком все, что вот уже практически руку протяни и потрогай. Да, и теперь уже это все зависит непосредственно от самой девушки, да, то есть сможет она вот воспользоваться тем, что ей дали. То есть просила – получи, а дальше как? Сможешь это удержать в руках? Аркан Луна. Здесь, в отличие от классического изображения, только волк. Да, это волк, это не собака, волк и рак. Вот, пожалуйста, башенок нету, ничего нету, но смысл карты не теряется. Не теряется. Очень красиво, мне понравилось, да, как изображено солнышко. Во-первых, все ярко. Во-вторых, ну, по-другому. Вот я люблю, когда по-другому. Девушка, во-первых, она идет на своих ногах, ее не несет конь. Конь в попоне, но без седла, тем не менее, у него есть, да, узда, вот, за которую девушка его ведет. Платьишко у нее все в подсолнухах, это уже отсылка к символизму. Само непосредственно солнышко. И вы знаете, вот девушка улыбается, у нее очень счастливое выражение лица. У лошади вот такое ощущение, как будто лошадь улыбается глазами, вот в унисон своей хозяйки. Здесь прям абсолютное безграничное счастье. И, кстати говоря, наверное, вот глядя на эту карту, мне почему-то не хочется трактовать солнышко, даже если в контексте, наверное, какого-то вопроса подходящего, да, как эгоизм. Вот, ну, не хочется. И вот теперь я, наверное, уже понимаю, почему девочки в МБК прописали именно перевернутое значение. То есть, чтобы вот эту красоту можно было трактовать в минусе. Вот поэтому они предлагают работать с прямыми и перевернутыми арканами. То есть как выпало, так выпало. Но у меня очень много карт, поэтому мне нет смысла, да, этого делать. Тем более я этого не люблю. Поэтому если мне нужно будет просмотреть какие-то дополнительные аспекты, возможно, минусовые, или же я буду просто отталкиваться от карт, лежащих рядом, да, чтобы не брать другую колоду и не смешивать расклад. Так, ладно, поехали дальше. Суд. Женщина, мужчина и ребенок. И трубящий ангел, который призывает их подняться наверх, да, то есть возродиться в новой ипостаси. Карта «Мир». Вот вы знаете, здесь уже будет отличаться значение, да, трактовка от классической, потому что, во-первых, нету вот этого вот венка, то есть, да, вот этого самого кольца. Его здесь нет, поэтому здесь уже можем расширить трактовку. А так все остальное, весь символизм, все присутствует. Дальше у нас пошли младшие арканы, то есть старшие мы с вами посмотрели. Так, вот так вот здесь начинается с карт двора, ну так разложена колода, не буду я ничего перетасовывать, так и будем смотреть. И так мы уже очень долго с вами болтаем. Прям вот так возьму я ее сейчас всю в руку, и мы с вами поедем смотреть. Вот такой вот бравый вояка, генерал, который восседает на кресле, на мягком. Меч наготове, да, меч голова с плеч. То есть здесь прям мы видим четко, что это власть держащий человек. И вот королева. Ну, мне кажется, они не совсем друг другу подходят как пара, потому что вот эта вот мадам такая интересная. Ну, вот знаете, мне кажется, если бы у нее вот здесь перед ней не было бы расклада Таро, а мы видим, что здесь карты разложены, свеча горит, вот если бы перед ней не было бы вот этого расклада Таро и сидела бы она чуть более вальяжно, вот тогда я бы прям сказала, ух, генеральша такая, прям ух. А так, ну вот немножко вот для меня лично, опять подчеркиваю, что это мое субъективное мнение, для меня лично, да, немножко вот диссонанс. И еще, когда я говорила, что
основные персонажи, да, на картах, то есть они как будто бы из прошлого века, то вот эта дама, да, вот она прям какая-то очень современная, как гостья из будущего, вот по сравнению с ними со всеми, да, она какая-то более современная. У нее даже вот маникюр, шелак на ногтях, да, черный. Вот. Но тем не менее, сама суть королевы мечей, она здесь передана. Вот передана. Вот как вы ни крутите. Рыцарь. Достаточно стандартный, достаточно классический рыцарь. Вот это вот его всенепременное «эй-эй-эй», тра-та-та, да, вот это вот прям здесь читается очень даже хорошо. Как бы. Паж. Такой не совсем ребеночек, здесь уже достаточно взрослый, половозрелый, я бы сказала, молодой мужчина, который вот, собственно, в данной колоде исполняет роль пажа мечей. Ну и числовые, да, в этой масти. Туз, потрясающе красивая карта, потрясающе красивая карта. Кстати, ребят, вот посмотрите, сейчас я вам покажу, вот на королеве, посмотрите, вот, похоже на изображение классического туза мечей. Видите? Меч острием вверх, корона, да, а здесь мы видим немножко другое изображение туза мечей. Ну, классно, вот прям даже не придерешься ни к чему. Очень крутая двойка мечей. Мне кажется, я, когда увидела вот именно эту карту в колоде, да, я прям сказала, говорю, вот колода будет работать как, вот честно, отвечать на все вопросы, как из пулемета. Ну, то есть здесь настолько вот опять вот эти эмоции меня зацепили по двойке мечей, вообще вот очень круто, очень круто. Я не знаю, я прям вот даже честно, даже не знаю, что сказать. Тройка мечей, тоже немножко сюжет отличается от классики, но проигрывается вот это вот всеми любимое значение тройки мечей, разбитое вот это сердце, вот оно здесь проигрывается на 100%, читается точнее. Девушка сидит, смотрит в окно, и сзади нее потухший камин. То есть как бы чувства остыли, обратились в дым и в пепел. Все, что было, уже не вернешь. Вот. Соответственно, у нее такое настроение, мягко говоря, не ахти. Четверка мечей. Здесь девушка прям вот, она именно отдыхает, она поймала дзен, она валяется на диване, покуривает, да, плюет в потолок, то есть, может быть, она о чем-то думает, очень классно, она выпускает дымок, и он превращается вот в форму мечей. То есть какие-то мысли, какие-то думы думает. То есть человек реально прилег отдохнуть и осмыслить все происходящее. Пятерка мечей. Неравный брак. Мало того, что неравный брак, то есть молодой мальчик взял в жены женщину в возрасте, мягко говоря, Прохор Шаляпин. Вот, а здесь прячется, да, девушка за дверью с ребеночком на руках. Уж не знаю, имеет она какое-то отношение к этому мужчине. Ну, скорее всего, имеет, конечно. И эти две подружки-веселушки. Ха! Наконец-то. Или это может быть дочери даже вот этой вот невесты. Ну, в общем, такой здесь сюжет. Шестерка мечей. Ну, сами все видите, да, человек уплывает к новым берегам и к новым горизонтам. Семерка мечей. Утащила мечи. Вон пока мужики там хихи-ха-ха, она у них сперла мечей. Восьмерка. Прикольная. Здесь мы не видим, что девушка связана, но тем не менее у нее завязанные глаза, но она идет с фонарем. Да, и у нее свободные руки, она может препятствия вот эти на своем пути преодолеть. Если она захочет открыть глаза, то есть снять вот эти шоры со своего сознания, она сможет много чего преодолеть. Девятка мечей. Почему-то мне кажется, что здесь лунатизм. Прям вот во всей красе. Ну и, конечно же, наверное, какие-то страхи, да, тоже присутствуют, опасения, потому что человек проснулся, мы же видим, да, в каком она виде, и идет посмотреть, где там что шумит, гремит и так далее. И даже вот котей тут рядом. Может, он там и нашкодил, да, и прибежал, как ни в чем не бывало, кто же знает. Десятка мечей, потрясающе красивая карта, природа волшебная. Человек лежит, у него рана на груди, вокруг него воткнуты мечи. Скорее всего, человек либо на грани, либо уже все, кирдык. Вот, и собака или... Да, это, наверное, собака, потому что в ошейнике. Вот, и собака уже начинает подвывать. Либо на помощь звать, либо оповещать. Ой, простите, пожалуйста. Либо оповещать, что случилось неладное. Масть жезлов.
Ну вот здесь вот, кстати, очень красивые пары, и очень хорошо они подходят друг другу. Король и королева. Красивая пара, вот действительно. И как-то они прям очень... Надо бы вот так, наверное, их поставить. Вот. Очень гармонично они смотрятся. У королевы кошечка, все как положено. Огонь горит за спиной. Да? Женщина-огонь. Красиво, правда, очень красиво. Вот на это можно смотреть бесконечно. Рыцарь жезлов. Но здесь некий соревновательный такой аспект, что тоже присуще рыцарю жезлов. Но всю страсть, мощь и скорость, да, мы здесь тоже видим невооруженным глазом. А вот паж жезлов, посмотрите-ка, у нас забрался на машинку, да, и куда-то погнал. То есть вот даже за рулем, да, рулит ситуацией, наверное. И числовые. Давайте чуть-чуть ускорюсь, потому что времени уже очень много. Смотрите, туз и двойка. Туз потрясающий, весь в огне, в цветах красивых желтых. У туза, как бы, да, жезл венчает голова барана. Двойка у нас ситуация, вот, развилка, выбор. Двойка. Тройка и четверка. Ну, четверка совсем прям классика. При классика здесь даже комментировать нечего. На троечке женщина находится либо на причале, либо, может быть, даже на корабле и смотрит вдаль, высматривает там другие, наверное, корабли. Пятерка жезлов очень такая показательная. Но здесь прям 100% конкурентная борьба, потому что девочки, это такие девочки. Шестерка жезлов. Чествуют, видите, как красная дорожка. Семерка жезлов. Здесь мы видим, что человек не только сам защищается, но и защищает еще честь дамы. Восьмерка жезлов. Стрела летит со скоростью, и главное, все стрелы попадают в яблочко. Девятка жезлов. Такая женщина очень красивая стоит, да, эти там за забором что-то хихи-ха-ха, она все, я, говорит, уже устала от этого безобразия вообще, от вас, ото всех, пошла я. Десятка жезлов. Ну, видно, что человеку тяжело дается что-то, да, и вот такая непогода абсолютная на улице, а идти девушке приходится тащить что-то. Король и королева пентаклей. Вот, кстати, тоже пара такая достаточно, они друг другу подходят. Ну, король видим, да, ну, пентаклевый король, богатый мужчина, сидит за столом, все прекрасно. Да и королева от него не отстает, такая прям дамочка, ух. Рыцарь пентаклей. Хороший мальчик, но медленный очень, что, собственно, здесь и изображено. Паж пентаклей здесь в виде девушки, которая занимается садоводством, да, земледелием. Ну, вот сажает цветочки, сажает, поливает, удобряет, обрабатывает. В общем, все в этом духе. Прекрасный, очень красивый туз пентаклей. Двойка. Смотрите, какая двойка классная, да. Девушка выгуливает двух собак, и они ее тянут в разные стороны, запутывают ее вот в этих своих поводках, и ей во что бы то ни стало нужно удержать равновесие и сохранить достоинство, потому что один из поводков вот одной собачки зацепился за ее юбку и задрал ее вот сейчас еще чуть-чуть, и вот эти два товарища увидят все, что скрыто у нее под юбкой, а ей этого допустить нельзя, поэтому всеми правдами и неправдами она старается сохранить и равновесие, и свою честь. Тройка. Ну, здесь, как, собственно, и по классике, да, один человек работает, двое руководят. Прошу прощения. Прекрасная карта четверка пентаклей. Потрясающе передана суть аркана. Просто потрясающе. Человек находится сам в достаточно таком плачевном состоянии и положении, но тем не менее он богат, вот за его спиной мешки с деньгами, у него еще есть деньги, и он настолько, скажем так, не готов с ними расстаться, что он будет до последней копейки все складывать в кубышку, тем самым приумножая свой капитал, но будет довольствоваться очень-очень малым. То есть ходить в обносках и питаться объедками, лишь бы не растрясти свою кубышку. Пятерка пентаклей. Вот вы знаете, а мне нравится, как здесь изображена пятерка пентаклей. Здесь нету вот этого такого прям фатального отчаяния. И здесь люди, конечно же, ждут, что им помогут. Конечно же, они этого очень хотят даже, но они для этого хоть что-то делают. То есть мужчина в преклонном возрасте
Он не может работать физически из-за того, что он, во-первых, ну, уже возраст, да, как бы тяжело, старенький, и плюс еще у него организм истощен голодом, холодом и так далее. То есть он не может работать физически, но у него есть талант. И он для того, чтобы прокормить как-то себя и даже вот свою собачку, вот он играет на скрипке, то есть он отдает людям свой талант, взамен получая какую-то материальную возможность. Этот аркан будет в корне по-другому проигрываться в раскладах, нежели классическая пятерка пентаклей. Шестерка. Вот здесь я вижу, знаете, вот как на четверке кубков, вот пресыщение. То есть мужик стоит, он покорный, он отдает ей все эти пентакли, вот 3 штуки она взяла, он вот еще держит еще 3, он еще ей готов отдать, она даже на него не смотрит, она вот с собачкой играется, кормит собачку. Вот. Ну, здесь вот я вижу вот такой сюжет. Хотя и некоторые моменты из классики здесь тоже будут хорошо проигрываться. Семерка пентаклей. Здесь, мне кажется, уже не ожидание результата, а уже сбор урожая. Ну, то есть вот мы уже можем потрогать этот плод. Да, может быть, он еще вот прямо сейчас вот чуть-чуть, там, допустим, да, вот пару монеток можно снять, остальные пока давайте подождем, пусть дозреют. Ну, вот как-то так мне это видится. Стандартная восьмерка пентаклей, то есть мастерство, человек трудится, монотонный труд. Девятка шикарная, изобильная женщина. Десятка тоже преемственность поколений, мы ее здесь видим. Кубки, последняя масть в этой колоде, кубки. Смотрите, король и королева кубков. Ну, тоже такая пара, достаточно интересная. Но тоже некий диссонанс, конечно, у меня вызывают вот именно эти две карты вместе. По отдельности вообще вопросов нет. Но вместе, да, немножко так это. Но давайте все-таки рассмотрим. Здесь вот король кубков, да, это человек, который... Вот вы знаете, вот эта дирижерская палочка вот немножко напоминает мне, точнее не напоминает, а немного намекает мне на то, что непростой этот чувак, да, то есть управлять людьми он будет, и не всегда, может быть, в той манере, которая присуща, может быть, какому-то адекватному руководителю. То есть здесь видно, что человек настроение, у него есть настроение, есть вдохновение, он будет делать все. Чуть у него настроение испортится, и клал он на всех с прибором, и будет тогда добиваться всего остального иными способами, возможно, даже манипуляции. Ну, королева здесь такая мечтательница. Рыцарь кубков. Рыба у него, глянь, уплыла из кубка, выскочила, уплыла, да, и сидит такой на коне. Что-то приуныл я, что-то рыбу потерял, конь по колено в воде. То ли нам эту рыбу ловить, то ли нам дальше идти. В общем, то ли, чего ли. Паш Кубков, прекрасная девушка, за роялем наигрывает какую-то мелодию по нотам. Туз кубков и двойка кубков. Ну, туз, мне кажется, комментарий излишний, тут и так все понятно. Вот кубок, кругом вода, плеск, цветы, в общем, все превосходно. Двойка кубков мне простите, ради бога, я уже забалтываюсь, очень длинный у нас с вами сегодня обзор. Двойка кубков мне напомнила Ромео и Джульетту. Вот во что бы то ни стало, но молодые люди будут вместе. Мы видим, что девушка не может присоединиться к своему кавалеру за столом, и он вот хоть так, вот я с тобой побуду, хоть так чуть-чуть тебя подержу за руку. То есть здесь любовь. Тройка кубков. Ну, девчонки прибухивают, нормально все сидят. Все по красоте на тройке кубков. Четверка кубков, мечтает, сидит. Девушка в какой-то полупрозрачной одежде, да, она сидит, мечтает, как будто бы она выпивает, допустим, да, и вот вместе с каким-то вот этим ее призрачным мужчиной. Может быть, она его любит, может быть, у них нет возможности быть вместе, он только у нее в мечтах. Но, тем не менее, вот так. То есть там на четверке нету, на четверке кубков на этой нету пресыщения. Пятерка кубков. Вот мы видим то, что мы видим. В принципе, сюжет такой же, как и на классике, но прорисован просто по-другому. Так, шестерка кубков. Тоже вполне себе узнаваемый сюжет. Детки, конфетки. Семерка кубков. Здесь не просто иллюзии, здесь еще тоже очень жесткий выбор. Он сидит, перед ним фотографии разных женщин, и он вот, видите, за голову схватился. Восьмерка кубков. Ну, здесь тоже все очень классно, да, девушка ушла, она приняла решение, она ушла, она оставила этого говнюка где-то там далеко. И причем это уже окончательный бесповоротный разрыв, потому что между ними уже все, пропасть. Здесь они не могут соединиться. Ну, никак. Девятка кубков. Ну, здесь тоже прям вполне себе классика. Ну и десятка кубков. Вот такое вот пиршество и застолье семейное. Вот такая вот была колода
замечательные, потрясающие. Тасуется великолепно. Карты буквально скользят. Вот тоже, что называется, как по маслу. Так, чуть-чуть вот так вот сделаем. И давайте посмотрим, что нам выдаст потрясающая, теплая, волшебная, такая домашняя колода Таро у камина. Паж жезлов, вот что бы это ни значило. Наверное, как карта нам говорит, да, колода нам говорит, берите ситуацию, ребята, в свои руки и действуйте по наитию. И вот знаете, вот еще вот хочу вам показать поближе, сейчас получится. Почему-то опять начинается расфокусировка. Смотрите, какое у него выражение лица. Потрясающе. Вот такой у нас с вами был обзор. Не забудьте, пожалуйста, подписаться на наш канал. Подписывайтесь сами, зовите друзей. Мы всегда будем рады всем новым подписчикам, новым участникам. Ну и буду завершать такое долгое, длительное видео. Спасибо всем, кто досмотрел до конца. До новых встреч, до новых видео. С вами была Яна Че и канал Ульпрухиева Ночь.